Ви не давайте забрати своих! Хлопці! Я поміщев народного депутата, я повторюю, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення. Руки заберіть. Це мій особистий документ. Мій особистий документ. Бежі, бежіть, біло.

Я прошу. Это <мешь> Руки, пробер... Руки Сделать несколько шагов назад. Вы мешаете работать телевизионным камерам. Сделайте, пожалуйста, пять шагов назад. Я организатор пресс-конференции. Вы этого не понимаете? Сделайте Есть несколько шагов назад. Вы мешаете работать, Вы мешаете работать телевизионным камерам. Обратитесь к врачу, вам все объяснят. Вы языком Настоящая выставка организовано при содействии польского общества в увековечении памяти жертв репрессий от Голубба. Мне это человек работать. Я тоже выйдите. Слушай, Вася, Слушайте, Вася, я такие а самые ты кончай бы тыкать. Орел, а ты кто такой? Меня сейчас не волнует, где я нахожусь. Украинцы, ты веди себя нормально. А ты сиди украинец, веди себя нормально. Кандидаты перед украинским судом. Пану Полисиченко, фальсификатору. Который говорит о том, что жители Польши делят граждан Украины на тех, кто представлял, достал фашистские формирования и уничтожал целевичных чисток украинцев, поляков, евреев, русских, и тех, кто честно жил, честно жил по западным Божьей и выступили как праведники, как подобные праведники, которые защищали евреев. Я могу вам сказать, что вот это мероприятие, меня подвигло к мысли, что, скорее всего, в Украине мы начнем кампанию по созданию государственной награды «Праведник мира», по аналогии, которую получали люди, защищавшие во время нацистской резни евреев в отношении граждан Украины и граждан иных государств, которые защищали поляков во время геноцида со стороны Аурупа. Это очень важная и серьезная оценка нашим государством тех трагических событий, которые долгое время находились под покровом исторической тьмы которым это выступает в уменьшенном варианте предоставлено для того, чтобы вы могли ознакомиться детально с теми событиями, которые происходили. Сегодня в числе организатора выставки представитель польского общества для перечения жертв геноцида пани Паниева, которая говорит на польском языке, поэтому если у вас будут вопросы, мы должны дать паузу, чтобы переводчик мог высказать, перевести и услышать ответ. Сейчас я хочу предоставить несколько слов Паниева. Міжнародна провокація йде спокійно, спокійно. Я спокійно. Я тому пану щодо вашу. Я <плес> не заможу.

И не, пускают, и не выпускают, и не выпускают. И говорят, девчонки, иди домой. А что там и блокнот?